Доброго ранку, шановні телеглядачі. Прийшов час зустрічати гостів у нашій студії сьогодні. Це директор туристичного агентства Гранд Тур Олена Рудь. Доброго ранку, Олена. Здравствуйте, доброе утро, Катерина! Доброе утро, наші дорогі телезрителі. Олено, скажіть, будь ласка, ось незабаром 8 березня, куди можна поїхати і що подивитися за три дні? Ну, за три дні, звісно, можна постаратися уехать і посмотреть Європу. Как бы, если человек это запланировал, если он, э, у него есть уже открыта как бы, туристическая виза в Шенген, то он может уехать посмотреть Европу. Это, конечно, за три дня можно успеть посмотреть Польшу, э, посмотреть такие города, как Краков, э, закопаны. Э, там очень много памятек, памяток архитектуры. Вот. Ну а если это такое спонтанное желание уже куда-то э, удивить свою любимую женщину, или каждый мужчина, конечно же, хочет сделать приятное на 8 марта своим любимым женщинам, или маме, или дочке, э, он, конечно же, э, может прийти, приобрести тур по Украине. Тоже можно очень интересно провести время. Это и катание на лыжах. За три дня можно покататься на лыжах. Э, и... Э, в городе Берегово, это так сказать Берегово, это у нас как маленький Будапешт в Украине. Там есть термальные источники, то есть для любой женщины это будет очень интересно увидеть это все, покупаться, подегустировать вина наши закарпатские. Тоже очень интересная программа по Украине. Олена, что кажись, что не кажется, Жинка всегда остается Жинкую и ей очень тяготеет интересует... шопинг. Ой, сейчас в Европе розпочинаються распродажи в нагоды свят. Куда можно поехать, чтобы взбогатить свой гардеробчик, mm -hmm. так бы говорить? Да, конечно, любая женщина хочет совместить приятное с полезным и увидеть что-то новенькое и, конечно же, обожает шоппинги. Наше агентство Grand Tour предлагает очень много туров в Европу. Есть авиатуры, есть автобусные туры, так называемые шоп туры Это в Милан, вот, там такие идут тоже сейчас как бы акции очень много скидок вот. и арабские эмираты там сейчас проходит фестиваль до 25 марта он будет проходить вот. то есть там э, есть такие пакетные туры вот в арабские эмираты конечно же э, в Дубаях самый большой международный аэропорт там самый большой duty free для любой женщины это конечно, такой оазис блаженства, да, посмотреть что-то интересное для себя, какие-то ароматы выбрать, вот. Ну и очень много торговых центров, вот, например, мы предлагаем такие туры уже с проживанием, с перелетом и с посещением русскоговорящего гида, который будет помогать уже непосредственно смотреть там эти шоп-центры, вот, чтобы уже человек не потерялся там. І змог себе щось приобрести по дуже хорошим цінам, там треба торгуватися. Це вот ми так советуем нашим туристам. Олена, весінній сезон розпочато. Чи є якісь статистичні дані по країнам, де можна чи дешевше відпочити, чи дорожче? Так, угу. дісільний да, сезон вже почався, зараз йде якраз рання бронівка. вот, есть бронировочка по Греции, то есть сейчас она очень популярна, в данный момент, например, можно бронировать по очень хорошим ценам, то есть это ориентировочно для нашего туриста, который впервые едет в Грецию, например, список документов небольшой, вот, ориентировочно от 3000 гривен человек может увидеть Грецию со всеми ее прелестями, А вот, э, идут туры на 9 мая, на 1 мая, то есть, э, ранняя бронировочка Греции, Турции. То есть это идёт скидки от 25% до 50% от туров. Ось поїздки до Туреччини і до Єгипту, вони трішки відходять на другий план. Що зараз є найпопулярніше, наприклад, для житомирян? Ой, ну я б не сказала, що на другий план. Потому что для нас это Египет уже, можно так сказать, самая ближайшая теплая страна. То есть тоже как вот поехать, скажем, человеку в Крым. Вот, он может себе собраться без визы, абсолютно спокойно купить потелку, Они самые дешевые, получается, ну, Египет сейчас, если ехать. Конечно же, люди уже немножко насытились этим всем, они хотят уже посмотреть побольше, какая наша планета прекрасная. Вот, спрашивают, и много туристов уже хотят ехать в Шри-Ланка, Таиланд, Арабские Эмираты это уже так немножко поближе, конечно. Ну, Шри-Ланка немножко разнится в цене. Вот, и перелет. Что пугает наших туристов, так это перелет, потому что лететь на Шри-Ланку или в Таиланд от 9 часов. То есть. Ну и до климатических умов также оно очень тяжко звикнутися. Да, там очень влажный климат. То есть, ну, мы наших туристов предупреждаем, то есть, даем советы, что надо с собой брать. Вот, какие там прививочки от малярии, там, чтобы все, их отпуск прошел без всяких неприятностей. То есть так. есть какой-то так, который нужно да, есть такие перед страны, поездкой. которые да, мы туристов предупреждаем. То есть, особенно если с маленькими детками хотят лететь. Ну, це буде тяжело, так. Да? Переліт, тим більше з пересадочками, є такі. Олена, існує таке поняття, як гарячі тури. Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам детальніше, що такі гарячі тури і чим вони е, відрізняються від інших, так які плюси, можливо, і мінуси. Так, да, наші туристи дуже люблять гарячі тури, всіх. Приходит первый вопрос, это вот, а есть у вас что-то горящее? Ну, во-первых, горящий тур, это тур, который вот у него заканчивается уже срок его действия, скажем так, там за день-два, и его надо быстро продать, поэтому наши туроператоры делают э, такие скидки на него, то есть чтобы просто вот там самолет не полетел пустым, да, то есть людям предлагают на такие туры скидки. Этот тур может быть действителен в течение дня-двух. Вот, например, пришел человек, мы ему предложили этот тур. Вот, и он должен в течение чуть ли не минуты mm -hmm. сообразить, ехать ему не ехать, пока он там начинает звонить, советоваться, может быть такое, что тура уже может и не быть. То есть эти туры по всей Украине, то есть один какой-то, например, тур. И вот, кто быстрее, называется, успеет. Або зараз, або уже не Або, да, або абонику. Ну, такие туры есть, как бы они постоянно. Что-то там, то ли это Египет, то ли это даже Гуа, даже Шри-Ланка есть горящие. То есть те страны, куда не нужны визы. Угу. Вот. Если же виза, конечно, нужна, то там уже не получится горящей путевки, потому что в европейской страны горящих туров практически не бывает. Если у человека из Шенген, только в том случае. Ну, звичайно, тому що потрібно зібрати дуже багато да, документів да. з приводу цього. Е, існує просто поняття, що горяші, горя, горячі тури, так, горяші, е, що вони є неякісними. Ну, якби побутує така думка, що якби там можна потрапити в інший готель, наприклад. Чи бували такі ось е, випадки у вашій діяльності? Ну, в нашій діяльності. На моей практике как бы такого не было. Все, что мы предлагаем туристам, вот мы за него ручаемся за этот тур и, слава богу, у нас там не было никаких таких нюансов, чтобы турист приехал, забронировал одну гостиницу, а попал совершенно в другую, там или по звездности или там. Uh -huh. Вот вообще как бы да, мы такое слышали такое. Просто багатьох, хто зараз багатьох людей, хто хоче купити там поїздку за кордон, хвилює, що а чи я потраплю дійсно до того готелю п'ятизіркового, так а чи там він дійсно буде такий гарний, як на картинці? Як ви це відслідковуєте, цю якість? Саме ваше агентство. Наше агентство «Гранд Тур їздить дуже багато в рекламні тури. Вот, то есть за каждый э, отель, тот, который мы предлагаем туристам, вот, например, турист приходит и спрашивает, что вы нам предложите вот, там, в тот же Египет. Да? Э, прежде чем что-то предложить, э, мы знаем эту информацию, которую мы предлагаем туристу, то есть мы все время контролируем новости, отельные новости, есть ли какие-то изменения, там, есть ли какие-то стройки там, или там, что-то ремонтируется. Да? То есть мы либо предупреждаем туристов, что в этом отеле проходят там, например, какие-то строительные работы, что-то там достраивается, вот, если турист хочет все равно в этот отель ехать, то есть если он согласен с этим, да, что там что-то происходит, какие-то работы, вот, то мы все равно предупреждаем туриста и даем, даем очень максимум информации, вот, и предлагаем как бы только те варианты, те отели, которые мы сами видели, А от, щоб турист був доволен. Угу. Е, я думаю, що кожному покупцю таких турів дуже важливо, щоб агенція була досить вже вже такою дорослою. Скільки вам років, коли ви почали свою діяльність, ваше агентство? Е, наше агентство Grand Tour почало свою діяльність в 2008 році. Тобто ми вже можна сказати, такі старічки. Угу. От е, за нашу практику. Как бы мы стараемся как можно больше развиваться, очень много посещаем семинаров, посещаем рекламных туров, вот, ну имеем конечно лицензию, банковские гарантии, то есть турист может быть совершенно спокоен, вот, работаем, так сказать, чтобы всем было спокойно, да, и туристу, и нам, вот, ну как бы стараемся, контролируем абсолютно все аспекты и когда турист едет, например, автобусные туры, когда турист едет авиатуры. То есть мы это все контролируем, созваниваемся с операторами и даем только правдивую информацию для туристов. Вот, например, житомиряне, какие они выбирают больше шлях? Аэроперелиты, или, возможно, автобусные туры? Вот что а, По Европе, конечно, выбирают больше автобусные туры. Вот, они и дешевле, вот, и, конечно же, можно больше увидеть. Когда едешь автобусом, ты проезжаешь э, мимо большинства городов, столиц, вот. есть туры с ночными переездами, есть без ночных переездов то есть ну, комфортабельные автобусы. Вот. Уже туристы, которые э, более, имеют э, больше доход, скажем так, да, посостоятельнее. Они, конечно же, предпочитают на уикенды слетать, там, или в Милан, или куда-нибудь там, да, в Арабские Эмираты, в Англию. В общем, ну, это, конечно же, более удобнее, более быстрее, mm -hmm. не так длительно надо сидеть в автобусе. Но автобусы тоже очень комфортабельные, то есть туристам удобно и Полезно. <реш> мир. Олена, так як ви вже близько п'яти років працюєте, да. чи були на вашій практиці такі випадки, що ось напередодні 8 березня приходили чоловіки і говорили, ось я хочу зі своєю коханою злітати до Франції на якийсь там обід, можливо, чи вечерю? Чи було таке щось спонтанне у вас? Ой, було у нас був у нас один да, такий случай. Прийшов молодий чоловік, буквально ну, за п'ять днів до 8 марта, вот, сказала, що я вот хочу дівчині своєму зробити подарок. Да, Ні приобрели авіатур в Паріж. Угу. Вот. Ну, тобто таке. Буває, буває. Буває, да, Я таке. уявляю, як була здивована дівчина. Дорогенька, ми сьогодні там поїдемо да. вечерити да. до Франції чи поїдемо. Да, да, буває такое. Є такі джентльмени у нас е, Олена, дивіться, у нас зараз дуже багато агенцій туристичних. Чим ви є особливою, і чим ви відрізняєтесь від інших? Ой, мы, наверное, отличаемся, ну, еще раз повторюсь, что мы уже довольно-таки долго работаем на рынке, да, мы не фирмы-однодневки, то есть мы серьезные, вот, нас уже как бы знают. Да, видят люди, и не было таких вот никаких там эксцессов, инцидентов, чтобы у нас были какие-то нарекания. То есть мы всегда стараемся как можно больше людям угодить, предложить, ну, чтобы им было уже удобнее, да, много информации дать. Вот. Как бы думаю, что за пять лет уже она знает, вот. И... Що не було ніяких случаев таких uh -huh. неприятних, як буває з случается. То Тобто, якщо они купили путьовочку в п'ятизвздочний отель, то они Значит, в него вони в нього попали да, туда. Якщо uh -huh. до постійних клієнтів, є у вас вже, напевно, постійні клієнти, куди да, вони конечно. відпочивати, їздять, можливо. Ой, постоянные клиенты начинали у нас с самого элементарного, это Турция, Египет. Сейчас они уже, конечно, если это брать пляжный отдых, сейчас mm -hmm. они уже путешествуют и Таиланд, и Гуаи, и Шри-Ланка. Вот. Ну и, конечно же, много по Европе. То есть вот. в основном все начинается из все, Турции? Все, да, это египет, да, все да? начинается. <свят> да. Ну, у некоторых начинается с Украины. То есть у нас на Украине тоже можно очень много всего увидеть, очень интересных много мест. От, тих же замків, купалів. Мі навіть быть. розповідали, що водопади у нас, є, да, водоспади в да, Україні, да, дуже да. гарні. Ну, у нас Закарпаття, це, звісно, такої чудо України, скажімо так, дуже багато є, що подивитися. Олено, які у вас, у вашої агенції, будуть плани на майбутнє? Можливо, розширити свою географічність? Да, конечно, будем стараться расширяться. Вот. Ну, еще раз повторюсь, что мы посещаем много семинаров, да, то есть мы расширяем свой кругозор. Вот, и людям предлагаем, чтобы они тоже уже, да, не ездили там. Тоже там только Турция, тоже Греция, Грецию, а смотрели как много больше. То есть мы предлагаем в абсолютно в любую точку мира. Человек может, вот, пришел, я хочу в папу Новая Гвинея. Так вот, открывая тоже... карту и да, вот тыснул пальцем да, Покрутил глобус, хочу сюда. То есть в любую точку мира, куда бы человек ни пожелал, мы можем предложить ему тур. Вот. Олена, сейчас зараз вы можете звернутися до телеглядачів. Ось, что можете побажати, запросить. Уважаемые телезрители, приходите в нашу в наше туристическое агентство Гранд Тур. Мы находимся на улице Михайловская, 8 вот, в, в, возле кукольного театра. Можете прийти к нам. Мы вам предлагаем большинство увидеть много, предложить много туров в разные страны, в любую точку мира. Вот, на любой, скажем так, любой каприз. На любого посетителя. Олена. Дякую, що завітали до нас у студію. Ми бажаємо вам успіху і надалі розширяти свою географію, Спасибо. щоб ви могли подорожувати не тільки у, у різні точки, так можливо, колись і у космос полетимо. Хто його знає? вже так? є такі тури. Є навіть тури да, да, дуже є цікаво. Такі тури, полетіть в космос. Дякую. дякую вам, що завітали до нас у студію. Спасибо. А нашим телеглядачам нагадую, що гостем у студії була директор туристичного агентства Гранд Тур Олена Рудь.